Привет, это арт-студия Единорог, и сегодня я тебе предлагаю порисовать вот такого кота Матроскина из мультфильма Простоквашино. Ну что, начнем. Для начала мы нарисуем эскиз нашего кота. Кот непростой, поэтому будем рисовать вначале карандашом. Рисуем мордочку. Мордочка у нас вот такой формы, похожей на гриб. Здесь у меня будет носик. Вот здесь я такую широкую улыбочку нарисую вот такими полукружками. А здесь у меня будет открытый ротик, и в ротике язычок. Вот такими тоже кружочками. Чуть-чуть поправлю. Здесь у меня точечки, из которых растут усы. А это у нас глаз. Он у нас овальный. Здесь у нас зрачок. И второй глаз также. Он немножко ближе находится вот так вот к мордочке. И Матроскин смотрит в бок. Немножко нехорошо у меня получился глазик этот. Поправлю. Вот так. Зрачок. Вот так мне нравится больше. Подправлю это. Теперь будем рисовать бровки. Бровки у нас вот так вот дугами над глазами. Здесь у нас будет пушистая мордочка. Мех мы изображаем такими уголочками. И сразу мордочка переходит вот здесь вот в шарфик. Здесь мы нарисуем шарфик под головой. Шарфик вот так завязывается. Один конец шарфика. И снизу из-под него выглядывает второй. Будем дорисовывать голову. Голова у нас выглядит вот так, над глазами. И здесь вот такое ушко. Ушко у нас вот так вот наклонено и таким треугольной формой такой. Чуть-чуть поправлю глаз. Также нарисую зрачок снова. И второе ушко у нас вот здесь. Также похоже на треугольник. Сверху мы будем рисовать шапочку. Шапочка у нас с отворотом, поэтому рисуем сначала его, а здесь сверху у нас сама шапочка. Так как она у нас находится дальше, она выглядывает вот таким небольшим объемом. Здесь у нас помпон. Будем рисовать тело Матроскина. Нарисую пузико у него, вот так. Здесь у меня спинка. Если ты не успеваешь, жми видео на паузу, рисуй и только затем продолжай с нами. Поправляю животик. Здесь у меня будет лапка. Вот таким образом он упирает ее в бок. Здесь полосочки, и вот так я рисую кулачок. И здесь у нас будет вот такой пальчик. Видно. А там дальше спрятались остальные пальчики. Здесь у нас ножка нижняя. Ножки у нас уходят в валенки. Вот таким полукругом я рисую то, что у нас начинается валенок. И валенок достаточно просто нарисовать. Вот один валенок. Здесь я рисую также второй валенок. Показываю объем. То, что у нас как стаканчик, нога стоит в валенке. И вот так вторая сторона валенки. Здесь у нас заплатка. Поправлю ручку. В этой стороне у нас вторая лапка. Он ее держит вверх. Вот таким образом. И здесь я нарисую саму лапку, которую он нам показывает в приветствии. 3 пальчика сверху и один оттопырен. А вот здесь ладошка. Здесь мы будем рисовать полоски теперь. Посмотри, сколько полосочек я нарисовала. И постарайся нарисовать столько же. Потому что мы будем раскрашивать полосочки цветом, чтобы они у нас не оказалось потом, что не хватает нам полосочек. Так,
и на ножках. Вот я нарисовала эскиз. Чуть-чуть поправлю ушко. Теперь я возьму черный маркер и обведу полностью нашего Матроскину маркером. Сначала я обвожу полностью по контуру черным маркером. Делай так же, не спеша, не успеваешь, жми на паузу. А также не забывай подписываться на наш канал, жми колокольчик, чтобы не пропускать новые наши интересные уроки. Вот таким силуэтом у меня получается полностью. Посмотри, я забыла нарисовать Матроскину хвост. Кот без хвоста. Но ничего страшного, сейчас я обведу и нарисую Матроскину хвост. Вот такими иголочками, такими уголочками я рисую шерсть. Закрасим носик полностью черным, оставим маленькую точечку блика. Возьму гелевую ручку и начну обводить внутренний контур. Для чего я это делаю? Для того, чтобы у нас получился более выразительный внешний контур. Можно обвести полностью маркером, в этом тоже нет ничего страшного. А можно взять черный фломастер, например, если нет черной гелевой ручки, и попробовать сделать линии тоньше. Стараюсь делать все аккуратно. Если у тебя нет маркеров, ничего страшного, можешь раскрашивать фломастерами, восковыми мелками или цветными карандашами. Закрашиваю зрачок. Здесь я нарисую бровки. Обведем шарфик. Те линии, которые у меня подходят к маркерным линиям, я делаю плавными. Я увеличиваю толщину ближе к маркерной линии и свожу на нет на ширину гелевой ручки.
Здесь у меня складочки на шарфе, точки, из которых растут усы, сами усы, по 3 с каждой стороны. На помпоне вот такими штрихами мы нарисуем ворс, обведем ладошку и будем рисовать полосочки. Работа кропотливая, но очень приятная. После того, как мы сделаем наш рисунок полностью в линии, мы приступим к работе с маркерами. Продолжаем рисовать полоски. Введем хорошо валенки. Вот такой матросский у меня получился. Нарисую ему хвост забытый. Вот так он у нас смотрит в бок. На хвосте вот таким образом полосочки. Обязательно посмотри, сколько полосочек я рисовала. Не упусти этот момент. Обвожу маркером хвост. Также сделаю быстренько уже маркером полоски. Посмотри разницу полосок, нарисованных маркером, и нарисованных гелевой ручкой. Здесь у нас на кончике хвоста вот такие шерстинки. Беру красный цвет, неважно, чем ты будешь рисовать, маркерами, фломастерами, либо цветными карандашами, и закрашиваем шарфик красным цветом. Старайся закрашивать равномерно, не выходить за пределы, за границы нашего шарфика. И заштриховывать так, чтобы у нас не было пробелов. Вот здесь кусочек шарфика. Также закрасим красным цветом шапку, но только шапку, не закрашиваем помпон. Помпон у нас остается белым. Обходим бровки. Беру такой голубой, светло-светло-голубой цвет и закрашиваю этим цветом мордочку Матроскину. Также этим цветом закрасим полоски. Посмотри, я тебе говорила, обязательно смотри, сколько полосочек я рисовала. Это нужно для того, чтобы у нас получилось ровное количество полосок серых и голубеньких, чтобы у нас не осталось какой-то половинчатой полосы. Вот здесь полосочка на коленочке. И здесь.
Также закрашиваем полосочки голубым цветом на передней поднятой лапке. И на хвосте. Так, возьмем серый цвет, темно-серый, и закрасим остальные части нашего кота. Закрашиваю голову, обхожу глаза, закрашиваю брови. Внутреннюю часть уха также оставляю незакрашенной. И закрашиваем оставшиеся полоски серым цветом, полностью плотным равномерным цветом, не оставляя пробелов. Вот такой у нас уже Матроскин вырисовывается. Добродушный, хороший кот. Лапки оставляем белым, ладошки. Кончик хвоста также у нас останется белым. Ну вот, я закрасила все полоски. Теперь возьму зеленый цвет и закрашу зрачки зеленым. Возьмем такой кирпичный цвет и закрасим им внутреннюю часть уха и ладошку цветом хаки или цветом горчицы. Я закрашиваю валенки. Если у тебя нет такого цвета, ничего страшного, рисуй таким, какие у тебя есть. Ну вот, мы почти дорисовали Матроскина. Нам осталось закрасить рот. Вот здесь еще заплатку нарисую, чтобы ее видно было на валенке. Таким коричневым цветом закрашу язычок. И внутреннюю часть рта я закрашу черным цветом. Нам осталось нарисовать последний штрих, сделать блики на глазах. Я делаю блики корректирующей жидкостью. Если у тебя их нет, то можно их сделать гуашью. Если нет гуаши, белой гелевой ручкой. Вот такими точками я оставляю блики. Вот такой Матроскин у меня получился. Добродушный, хороший кот. Надеюсь, у тебя тоже все получится. Ну а на сегодня все. До новых встреч. Пока-пока.